А з цим стикаємося все просто: вмикаємо світло та кухонну плиту. І якщо вимикач зустрічає нас гарним, але небезпечним мерехтінням іскор, а у кімнаті присутня достатня кількість газу, то можливий вибух. Та донецькі винахідники знайшли вихід з цієї ситуації. Нами был разработан, запатентован и создан экспериментальный образец искробезопасного коммутационного устройства для низковольтной электрической сети с возможностью ручного и дистанционного управления. В его схеме э, используются искробезопасные элементы. Мы использовали герконы, использовали семистры. То есть это специальная электрическая схема, которая э, конструктивные модули которой являются искробезопасными элементами. То есть в момент коммутации в нашем устройстве не будет возникать никакой открытой дуги, не будет возникать дуги. То есть у нас полностью бездуговое устройство. И в момент ну, это устройство, применение его позволит безопасно взаимосвязывать и взаимоэксплуатировать системы газа и электроснабжения. То есть в момент загазованности помещения у нас не будет открытого электрического источника и не будет, соответственно, возникновения взрывов и пожаров от этих причин. Цей пристрей можно использовать не только у побуті. Сферой его застосування может быть підприємство Та шахти, особливо останні, адже там має місце витік газу. Для зручності використання не у домашніх умовах, винахідниця розробила дистанційне керування системою. А для чого ми ще реалізували можливість дистанційного управління? Ну, вот, Наприклад, якщо ми використовуємо це устройство в цехі, да? зачастую цеха склади цехов у нас. Э... занимает довольно большое помещение длинное большое ну или например в жилых домах да если вы идете идете по длинному коридору вот например вы включили свет и вам нужно пройти по длинному коридору и выключить этот свет не возвращаясь назад к выключателю вот так вот дистанционно мы можем его управлять вот у меня здесь представлен размер кабеля около метра, но его длина может быть увеличена до необходимых размеров. Или, например, спускаясь в гараж человек, включил свет и назад он не возвращается к выключателю, чтобы его выключить. Отже, за допомогою лампы продемонстрируем, как работает цей пристрій. Мы подключаем лампу в розетку и через наш выключатель мы ее подключаем. Как видите, устройство работает мы теперь отключаем вынаххтя прорахувала и субевартесть вы находу вин досить конкурентупроможный мы подсчитывали э, себестоимость данного экспериментального образца у нас кстати за основу взят обычный выключатель освещения который э, производил завод города санкт петербурга в 1991 году еще но за корпус в качестве корпуса может взять, быть взят любой выключатель любой выключатель, который выпускается в современной промышленности. По поводу себестоимости, с учетом цены корпуса изделия и внутренней схемы, электрической схемы, цена изделия составляет менее 100 гривен. То есть она конкурентно способна уже с ценами на выпускаемые серийно выключатели освещения, что является... Положительним ефект, положительним качеством к тому устройству. Чоловік Оксани Сергій також займається науковими розробками і теж знаходить способи, як знизити ризик виникнення пожеж у будинках. Він розробив пристрій, який ще задовго до появи іскор у вимикачеві сповістить господарів про неполадки з електрикою. Научная новизна моей разработки заключается в том, что на сегодняшний день как в Украине, так и в мире существует проблема того, что возникают пожароопасные ситуации в обычных помещениях и жилых домах. Причина этих пожароопасных ситуаций, одна из причин, это аварийные состояния, проходящие в электропроводке, либо в электрической сети. Одним из таких аварийных режимов является образование искрящихся контактных соединений, будь то в розетках, будь то в монтажных коробках, которые находятся. Часто они, конечно, скрыты, люди их не видят и не знают о них. И от этих режимов надо защищаться. Данное устройство разработано для того, чтобы сигнализировать о таких режимах и защищать электрическую сеть, то есть отключать. Звуком або появою світла цей пристрій інформуватиме вас про те, що щось у електропостачанні вашого будинку пішло не так. Але що стає причиною несправності електропроводки і чи можна цього запобігти ще на етапі монтажних робіт? И сеть она стареет со временем сама физически. И эти контактные соединения, они в любом случае образуются там. Поэтому в какой-то момент, ну это, конечно, хотелось бы, чтобы этого не было, но надо ее защищать от таких режимов. К сожалению, на сегодняшний день правила устройства электроустановок в Украине, ну вообще, в принципе, в мире, они не предусматривают таких защит. Почему это происходит? Потому что многие производители электрооборудования предполагают, что все контакты да, закручены будут с определенным усилием. Uh, и... У них не будет нарушений. Но у нас часто идут нарушения правил монтажа и устройства электроустановок. Какие нарушения? Соединяют медь с алюминием, допустим, что недопустимо. Потому что происходит окисление, если еще протекает большой ток в том месте, то там сразу образуется плохой контактное соединение. Даже если контактные соединения сейчас соединяются клеммными колодками, да, и там, допустим, медь с медью, да, вроде бы не должно быть окисления. Но сам материал вот этого контакта, он имеет переходное сопротивление уже там, где болт, и уже это хуже. На самом деле, самая хорошая Антактне це коли скрутили провода і сваріли їх. Це надежне контактне з'єднання. такое да буде працювати довго. Ну їх у нас даже здесь в аудиторії, якщо полість в коробку, там їх не буде таких контактних з'єднань. будуть обычные скрутки, какие-то, плана там через клемные колодки і так далі. Поэтому сеть надо защищать. Ці пристрої мають знизити ризик виникнення пожеж у домівках. Винахідники продовжують працювати над їх удосконаленням, але вже на даному етапі розробки їх можна експлуатувати. Далі у програмі у попередніх випусках ми знайомилися з правилами швидкого та правильного вивчення іноземної мови дітьми та дорослими. Сьогодні ж ми відкриваємо нову пізнавальну рубрику, у якій спеціалісти даватимуть поради недосвідченим мандрівникам, який транспорт обирати для пересування незнайомим містом, яким мінімальним словником запасом потрібно володіти, де зупинитися для проживання. Отже, дивіться путівник для мандрівника. Наразі пані Олеся викладає німецьку та англійську мову для студентів. А декілька років тому сама, будучи студенткою, вирішила продовжити навчання у Німеччині після закінчення вишу залишилася мешкати серед бюргерів ще на 10 років. Тож про німеччину з перших вуст, який транспорт краще обрати для пересування країною. В Германии в основном люди ездят на поезде, то есть таких маршрутов, как в украинском смысле, в Германии практически нет. Есть частные перевозчики, которые предлагают перевозки на автобусе, но это нововведение, то есть таких таких услуг мало в Германии. Билеты на поезд они отличаются в зависимости от того, какого, в каком классе вы едете. Выбираете ли вы поезд, который электричка или скоростной поезд. Поэтому нужно быть особо внимательным. Цены отличаются, когда вы покупаете билет в, в кассе. Нужно спрашивать в зависимости от того, какие у вас действительно есть потребности. Удовлетворяет ли вас цена и так далее. Есть специальные предложения, их тоже нужно и важно спрашивать. Для этого, конечно, нужно немножко больше знать язык в основном. В ньому англійські в гірманії пані, особливо якщо це якісь учреждення, як почта і туристическа фірма, або, або, або ресторан. Ще цікавий вид автоперевезень, який буде трохи незвичним для українців, але досить прийнятний для німців. Це подорож на чужому автомобілі, не автостоп, адже перед цим потрібно записатися на відповідний маршрут. среди студентов и э, э, также популярно передвигаться с помощью э, на машине э, других людей. Это называется, есть такие услуги в интернете, называется Митфа Централя или Митфа Гелегенхайт, э, где можно зарегистрироваться э, попутчиком в какую-то машину, которая идет не только в Германии, но и по всей Европе. Получается, что ты оплачиваешь вместе с этим человеком бензин, и этому человеку выгодно так путешествовать, и тебе тоже э, цена, конечно, выгодно отличается от той, если вы будете путешествовать по железной дороге. Э, так, это очень распространенный вид путешествия э, и интересный, потому что ты можешь познакомиться с новыми людьми. Проблемы с выбором места проживания также не имеют Адже пропозиции є на будь-який гаманец. Хостел или «Югентербергер» – это тоже малобюджетная гостиница. Ее можно заказывать в интернете, во многих городах она имеется, э, или этот хост имеется во многих городах, популярен среди туристов, студентов. Э, в основном живут люди по несколько человек в комнатах. В комнате э, э, тоже такое доступное жилье для студентов. И лучше, конечно, это делать через интернет. Любую гостиницу э, лучше... Резервувати через інтернет. Це буде дешевле. Стосовно їжі, закладів харчування чимало, порції великі, тож голодними точно не поїдете. Огромне количество существує. ресторанов, маленьких кафе, много интернациональной кухни, то есть китайская, итальянская, греческая. Можно найти еду на любой э, карман. Uh -huh. а, порции в ресторанах большие, и еда вкусная, по моему мнению. А, очень приятно ходить в немецкие булашные, то есть в Германии вкусный хлеб. А також різна випічка, добре правило німецького ранку це обов'язковий сніданок, особливо у вихідні. Це навіть не просто прийом їжі, а цілий ритуал. Немцы любят завтракать, особенно по субботам и воскресеньям. То есть суббота и воскресенье – это семейные дни в Германии. Они э, до, завтракают долго, это завтрак практически ланч, э, обширно. То есть они любят, э, могу перечислить, булочки с мармеладом, с вареньем, с сыром. С колбасой, йогурт, яйца вареные или глазунья. То есть это длинный, приятный семейный завтрак. Суббота и воскресенье это семейные дни. То есть немцы не любят, когда их тревожат в эти дни. То есть или если они сами вас приглашают, скажем, на прогулку или еще куда-то. А так, в основном, это э, такие не посвященные самому себе, отдыху и семье. Немцы любят гулять, гуляют они много пешком, в парках. В Германии красивые муниципальные парки. Если это лето, то они так же, как и мы, любят пикники. Но пикники устраивают в черте города. Сподеваемся что эти рады будут для вас корисними, И до встречи у новых выпусках. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.